PEMBICARA Шановная аудитория другие телевизоры та радиослухователи в эфире лот Наживо, еще на живой на боти правды на вашем боте и уже традиционно у 20.00 стартует наш майже гудыный гостевой блок у прямом эфире телеканал лот и на хвилях радио пульс у студии Денис Смоляный и Олеся кулинка я напоминаю вам что лот на живо – это не только свежие новости актуальная информация но и платформа для живого диалога звоните нам в студию по номеру 050 210 08 98 и пишите на нашу страницу в Фейсбуке лайфлот лайф задавайте интересующие. І вас вопросы, поднимайте тривожі вас темы, придавайте гласности вашим проблемам, и, возможно, таким образом они смогут решиться. А ми вже як анонсували, розпочинаємо цей блок з розмовою про Северодонецьк. Адже у нас у гостях Валентин Казаков, Сєвє міський голова. Валентине, добрий вечір. Добрий день. Здравствуйте, уважаємо ведущем. Валентин, ну и начать наш с вами разговор, наверное, хотелось бы все-таки э, с темы, когда же вы все-таки вернетесь полноценно на пост э, городского головы. Сейчас суды, на каком идут этапе и, и как скоро их завершение. Это вечно зеленая тема, да, она, по-моему, уже год тут вот ровно, скоро уже будет ну, юб юб юбилей. Елочку, наверное, здесь поставим, будем, так сказать, э, праздновать Годовщину этого всего дела, этого, так сказать, припития этих. Я почему сказал так, что всем это же вечно зеленая тема, потому что на состоявшемся суде в, Краматорске, в Донецкий апелляционный суд, который наши адвокаты, я выиграли, вот, и теперь они обязали Северодонецкий суд рассмотреть по сути наш, так сказать, уже наш иск о восстановлении меня в должности городского головы. Вот дождались мы. Ну что ж, такая, такое сегодня такая процедура. Вот поэтому я и сказал, что эти дождемся пока. Я ответил на ваш вопрос. А зараз, когда дата? Это ну, еще неизвестно. Это все идет еще в процессе, как говорится. Почему такая завинка в третий раз? Первые два раза вроде все прошло быстро и гладко. Сейчас как-то вот уже подзатянулось, подзатянулся процесс. Праздники. Очень коротко все. Пока туда дошло, потом начались праздники, потом еще что-то. Никто никуда не торопится у нас в правосудии. Как? Как? Хорошо живем, наверное, понимаете? Потому вот как, как в Латинской Америке, как в Испании. У них, знаете, есть такое маньяма. Потом, позже. Вот так и здесь у нас. Потом. А зараз на сколько долго это может Ну Я думаю, месяц, сейчас уже процесс устойчив, но, ну, наверное, самый большой процесс это будет э, пока дела из Краматорска передадут в Северодонецк. Ну, а там, по я точно не помню, по-моему, там 5 или 7 дней. В принципе, зараз... вопрос-то не выеденного яйца не стоит, и, ну, если не начнут опять судьи назначать, там, ну и так далее. А зараз і от, вже два рази суд вас поновлював, але знову ж таки депутати а, висловлюють недовіру. Якось будете цьому протидіяти, щоб все ж таки в четверте це вже не сталося? Ми і так, мабуть, вже являємося посмішаючим для всієї України. І не тільки для, так сказати, для людей, да, наверное, для правоохоронних органів, але комусь, це вже треба їсти коли-небудь. Потому что уже потому что последний раз это, это вообще, понимаете, оно ни в какие рамки даже юридические не лезет. Тем не менее, все нормально. И те, кто должен следить за порядком, сидят, да все нормально здесь. Ну, нормально, значит, нормально. От щодо стації, що можуть змінити, це перевибори у Сєвєродонецьку. Про них також кажуть вже навіть не перший місяць. Є відповідний законопроект у Верховній Раді. А його навіть на от минулому парламентському тижні, на сесійному тижні розглядали. А депутат від Сєвєродонецька, пані Олена Ніжельська, туди їздила, виступала. Ви як очільник міста не думали а приїхати відстояти все ж таки за перевибори? Ну вот, понимаете, идея классная. Поехать, отстоять, рассказать и так далее. Только куда и когда. Значит, рассмотреть должны были 19 января, 19 числа А. Крещение, да? Б. Ну, там Б, Б что там, Трампа там надо было чествовать. Поэтому ну, более такие приоритетные задачи. Поэтому я, я с удовольствием поеду куда куда и когда, скажите, и кто там, вот все. И Нижельская, она ведь тоже была, она была не на сессии, она была, выступала перед фракцией «Самопомощь». Да? Большое ей, так сказать, спасибо, или человек, который рассказывал, наверное, реальную ситуацию в Северодонецке. Вас пока еще не запрошивала. Да, я думаю, что они будут запрашивать, это вообще-то они туда не запрашивают, выносится вопрос, есть своя процедура. Вот, и вот свою процедуру... Вообще это Верховная Рада, как бы то, что про нее не говорили, потому что я был два раза на комитетах, и до этого был на комитетах. Это, я вам хочу сказать, что это компетентные люди, которые юридически очень грамотные, там есть высоко высококлассные специалисты, которые знают, как и что это все делать. Ну-ка, если бы они все доводили до... До ума, и правильно все это дело но есть еще депутаты которые они ведут себя несколько по-другому вот когда мы в прошлые разы говорили о перевыборах, звучала очень часто дата 22 февраля, если не ошибаюсь, или 23. Ну сейчас 26. 26. Mm -hmm. Сейчас в связи с тем, что уже не один раз откладывались, откладывался рассмотрение этого вопроса, по вашему мнению, когда, если все-таки проголосуют вот прям сразу 7 числа, как начнется новая сессия, когда все-таки перевыборы будут в Северной если будут если Если проголосуют, ну там два месяца, по-моему, дается. Два месяца, да. То там есть где-то в... Ну, конечно, они же не скажут, что э, давайте вот мы решили и завтра проводите выбор. Ну, это, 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 наверное, неправильно и юридически неправильно. В этом два месяца там есть срок такой. А от також говорили про те, що будуть ініціювати і інший законопроект про зняття міського голови. А якщо такий законопроект буде, будете відстоювати? Приймають рішення. Пускай приймають рішення. Це прерогатива Верховної, Верховної Ради. Приймуть рішення, значить будуть перевибори. Якщо не будуть по закону, то тоді будуть вибори депутатів, ну якщо будуть прийняті рішення. Захотять ли вирішать, що так правильно, раді Бога. Люди в місті Сєвєроднецьке, мабуть, вже так сказати, составили повністю і так сказати, і о мерії, і депутатах. І от до людей ми хочемо звернутися, закликати, телефонуйте до нас у студію за номером 050 210 08 98. Висловлюйте свою точку зору, ставте свої запитання 050 210 08 98. Ну и хотелось бы с вами обсудить еще такую тему. Правоохранители разоблачили коррупционную схему использования бюджетных средств Севернецким городским советом свыше 2 миллионов гривен. Об этом сообщает пресс-служба прокуратуры Луганской области. Севернецкий местной прокуратурой проведен мониторинг информации и документов, которые размещены на веб-портале Прозора, и установлены нарушения закона в действии долж должностных лиц Тендерного комитета управления жилищно-коммунального хозяйства Севернецкого городского совета. При проведении открытых торгов по закупке транспортного средства специально назначения на сумму выше двух миллионов гривен принято незаконное решение о перечислении средств на счета частного предпринимателя без поставки указанного транспортного средства, сообщается в прокуратуре. Ну и писала про что одна из этих машин, которая была закуплена, там были что-то перебитые номера, что-то они как-то не совпадали. вот а подобная ситуация с боку міського головы, как вы ви ее видите? Я думаю, что нужно начинать разбираться, во всем этом деле, начиная с проведения торгов, как и кем они были организованы. Это первое. Второе. Нужно будет посмотреть, кто принимал решение, что там за комиссия была. И раз комиссия решила, то комиссия должна. И третье. Кто подписал, кто подписывал, кто подписывал документы и на оплату, и кто там принимальный акт, а не так, чтобы там нашли какого-нибудь, извините, ну, козла отпущения это грубо, наверное, будет, да, ну, как, чтобы не было там наказания невиновных и все остальное прочее. Потому что слишком много там специалистов подсовывать Абсолютно, если это то, о чем я знаю, потому что я эту информацию не владел, но до меня дошли там некоторые вещи, о которых говорилось. Так вот, там должен руководитель был, те, кто принимали решения, а не тот, кого там заставили подписать. Тогда это будет справедливо и правильно. Вы сейчас а, конкретно можете сказать, о ком говорите? Нет, я пока не могу сказать, потому ну, что я не, не видел ни документов, ничего, это будет безответственность с моей стороны. Когда вы остановитесь вопросом этим займетесь лично? Ну, наверное, да. Я это в целом про систему веб-портал Прозоро, которая зараз по всей Украине, в том числе у Северо А деякі і міста, і райони вони прийняли рішення про зниження порогової вартості, так тобто там є ціна, нижче якою тендери не проводяться через цей портал. А у Сєвєродонецьку такого рішення прийнято не було. Тобто зараз порогові суми, якщо я не помиляюся, 3 мільйони та 150 тисяч. А це буде змінюватися? Ви от будете можливо ініціювати таке нововведення. для того, чтобы все-таки действительно закупки проводились более качественно, более по дешевым ценам и более открыто? Система прозора, она ну, сама по себе, скажем так, она еще не до конца доработана. Вот при всем, при том, что она принята и так далее, но там есть масса способов, как можно ее то ли обойти, то ли там, ну, я просто это знаю, общался с коллегами и так далее. Вот, и судя по тому, как э, и в нашем городе э, были некоторые, так сказать, э, организации, которые там 100% выполняют, то какая же тут система Прозора? Значит, ее можно обойти, значит, есть какие-то недоработки. А сколько там, 150 тысяч или 200 тысяч, неважно, ведь э, изначально, когда я знаю я разговаривал с разработчиками этой системы и так далее, там должны были в саму систему, Должны были входить общественность обязательно. Должны были входить специалисты, должны были входить от правоохранительных органов, чтобы они тоже принимали. Потом почему-то правоохранителей то ли их усунули, то ли они сами усунулись, так по-украински да, будет говориться. Вот. Потом что-то общественностью, такое дело, знаете, можно, да, можно и нет, но если уже так пошли разговор, так надо делать. Другое дело. Там самый сложный же вопрос в том, что нужно готовить массу документов. Вот любые торги, даже на 150 тысяч, столько работ должно быть делаться, да, что на каждую работу нужен пакет документов для того, чтобы можно было э, выставить их на эту систему прозора. Так заложено. Вот, к сожалению, законодатель не заложил, а кто это должен делать? Кто? Там серьезный пакет документов, и от того, насколько они э, тщательно и насколько они э, нормально подготовлены, вот и зависят все остальные вещи, о которых вы сегодня говорите. Потому что может так получиться, что готовили одни, а отвечать начинают другие. Это тоже очень серьезный момент. А вы сейчас, вы спілкувались и знаете, убейти, а можно я с чем Я не протидеть. знаю, я, я вам можно просто... -то можно, можно, можно с Можно, я же вам сказал, что готовится комплект документов, и насколько он качественно, насколько он правильно подготовлен, от этого зависит и уже как там будет дальше система Прозора. Ну, очень много было ловкачей, будем так говорить, да, которые сидят специально на этой системе и там готовят две-три фирмы, которые это одно и начинают. Ну, то есть есть, есть нюансы, которые доработать нужно. Я разговаривал с авторами этой этой самой системы, ну, они согласились сюда, конечно, но вот все мы, мы считаем и верим в людей, что там люди у нас грамотные, честные, справедливые, ну и так далее. Зараз в целом вот вы следкуют за життям а, міської Рады, пока идут суды? Ну так, мне, насколько мне доставляют информацию. Вот хотелось бы поговорить о ваших заместителях. Там произошла некая ракета. Я, я вас очень прошу. Вот вы знаете, вы знаете мое мнение о моих заместителях, которое я еще вот как раз ровно год назад, да? Вот я его, в общем-то, и не поменял. Поэтому говорить это бесполезно. Ну и тем не менее. Это заступники изменяются, а ваши отношения данных них нет. Да, зачем это? Как говорится, результат на лицо, поэтому. То есть ни увольнение Коростылева, ни назначение пригебы, ну, одно и то же. Не одно и то же, понимаете, колода одна и та же. Там пять карт или четыре или семь, сколько там вот тасуется от перемены мест слагаемых, это все. Это все нету. Если бы зашли туда действительно грамотные, знающие люди, которые и понимают, и хотят, и желают это все делать, причем делать так, как велит знание, совесть, это другое дело. А это все кто? Кто-то поменялся или что-то поменялось? Тем более, вот вы последнего назвали, человека, который, который состоит в, как называется, в перечне да, коррупционеров, и его ставят на государственную должность, я вообще не понимаю. Кто? Кто-то должен за этим смотреть. И кто-то за это нести должен ответственность. Вот руководитель, кто сегодня руководит, вообще-то к нему должны применить вещи, которые когда допускаются такие. А если это он сам назначает еще, так тем более он двойне должен нести ответственность. Поэтому у меня нет большого желания вот на эту тему разговаривать, это бесполезно. А в целом, когда вас поновлять на посаде, вы можете их изменить? Я буду делать в соответствии с законом. За законом, яка будет процедура? Вы будете с ними а, чи будете... Если человек не имеет права находиться на державной посаде, он там работать не будет. Что-то будете изменивать? Вот. Вы, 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 вы все хотите, я вам рассказал. Я буду делать, действовать в соответствии с законами Украины после возможных предстоящих перевыборов будете ну вот, подбирать людей вы или это будут подбираться опять же избранными ну давайте напомним, мы уже с вами эту тему жевали жевали да представляет мэр города заместителей мэр города утверждают или принимают депутаты Вообще по-хорошему, по-правильному, так как оно должно было быть бы, то должна быть сначала согласительная комиссия, на которой вот, да, вот у нас вот такие-то, так сказать, есть, э, как преференции, да, или вот э, там такое-то у нас депутаты, вот там всем, предположим, партий прошло, ну вот давайте там где-то, или там пять, да, пять заместителей, вот по одному человеку мы делегируем, ну так, так принято во всем мире. А не так, что а ты потом, как у Папандопола, да, я себя не обделил, вот так посмотреть или вот так. А я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож у будь-який момент ви можете долучатися до наших обговорень. Телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98 Або залишайте свої коментарі на нашій сторінці у Фейсбук Lot Лайф. У нас у гостях Валентин Казаков. Ну и говоря о проблемах уже непосредственно Северодонецка, очень часто в последнее время нам звонят телезрители и спрашивают, почему закрыт проезд по мосту между Лисичанском и Северодонецком. Вот вы как городской голова, что можете сказать по этому поводу? Я не знаю, почему он закрыт. Мост в исправном состоянии. Договаривались и договорились о том, что там будет соответствующий знак о том, что автомобили легкового транспорта, там ну, легковой, там до 10 тонн нагрузки на ось, и такое распоряжение я готовил, или там дал поручение подготовить, но потом, когда, извиняюсь, так сказать, произошли эти события, я не могу сейчас дать ответственность. Еще раз говорю, мост в, в, в нормальном состоянии. О том, что да, есть проблемы по первому мосту, ну, надо, да. Да, ну там нужно делать обездную дорогу. Деньги были выделены. В тем, в, сейчас, роте. в прошлом году были выделены, дай бог памяти, 4,2 миллиона, по-моему, я могу ошибиться, но, по-моему, так. Поэтому их нужно осваивать, делать дорогу, обездную, пожалуйста, это все. Но пока, почему он закрыт, я не знаю. Я не а могу сказать. Первый мост да, до до пути довести, возможно, сейчас не нет. Вначале? Мост этот э, сделать так, чтобы по нему ходил и э, больше грузные автомобили нет, это это очень во-первых дорого будет, во-вторых там проект и все остальное это очень долго. Да, там нужно сделать просто и это гораздо быстрее будет сделать. Да, там объездную дорогу ее нормально. Мы на эту тему тоже с вами говорили уже нормально там сделать, чтобы можно было ехать спокойно и все. Ці вот кошти... напротив второго моста, насколько я знаю, там уже практически она сделана, нужно тоже до, так сказать, сделать и оформить. Эти деньги, которые были выделены в прошлом году, ну, мы видим, что дороги нет, то есть их не освоили, выходит. Без комментариев. Они как-то на этот год переходят? Чи... Не знаю. Не следуете Я не то, что не, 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 не следую, потому что это был фонд развития. Державный фонд развития, так называемый ДФРР, Державный фонд регионального развитка. И он должны были сделать заявку, она должна была пройти соответствующие так сказать, инстанции и так сказать, переоформить эти же деньги. Когда дадут, это уже второй вопрос, потому что там ну, есть проблемы. Для этого нужно ездить в министерство, разговаривать. Настаивать, стучать кулаком. Это должны вы делать или депутаты? Ездят в министерство. Депутаты, их дело принимать, так сказать, законы местного уровня. Вот. А Все кто... на сессии. Для этого есть заместители, для этого есть там местные голова и так далее. Вот это, это те вопросы, которые входят в их круг полномочий. Пожалуйста. Они этим должны заниматься. Они должны реализовать то, что депутаты и выделили деньги, или перераспределили, дали согласие на это. Пожалуйста. Так это исполнительная власть должна, она должна исполнять. Схожа ситуація в новому році склалася з грошима, який виділив фонд регіонального розвитку Сєвєрдонецьк. Вже другий рік кажуть про те, що будуть змінювати дорогу, яка от біля лікарняного так, містечка знаходиться, біля тенісних кортів. Це смітання на так. так. Да. А зараз два роки кажуть, два роки виділяють кошти, і два роки вони не освоюються ніяких робіт там не проводиться. Чому? Не было проекта, не успели сделать. Тот проект, который обещали сделать, и за который взялись там крупнейшие специалисты, вот. Они должны были сначала в июне его сделать, этот проект, потом они должны были его сделать в августе, потом еще когда-то, а потом они его так и не сделали, все. Потому ну, что обратились, естественно, вот так как крупные специалисты, они обратились к таким же крупным специалистам по проектированию. В итоге вы видите, нет ни дороги, не, так сказать, лужи одни там, и такие, что не перейдешь, зато есть крупные специалисты. специалисты. То есть по факту проблема вся была в том, что никому составить нормальный план? Не план, проект, это Да. Раз, да. да. Не смогли сделать проект. Не смогли, за год тут не смогли сделать и все. Вот э, хотелось бы поговорить про вашу деятельность, то когда, если а, суд все-таки решит поновити вас на посаде, что будете первым делать? Ну, мы с вами уже одну тему обсудили, да? Это одна тема. Да, это одна тема. Второе, я думаю, что самое важное, то, что нужно делать. Это вы мне вынуждаете делать подсказки, да, сегодняшним ребятам, которые сами же не знают, что делать, да? Потому что у них все планы, о которых они разговаривают, это все темы, которые я прорабатывал, делал проекты в течение ну, скажем, вот этих пяти лет, да, там, вот зараз это, это станции, а То зараз реализуется то, что робили вы? Ну, естественно, что-то новое, что ли, пришло. Да ничего нового нет, абсолютно. Поэтому я подсказываю и вам отвечаю, что нужно в первую очередь делать сегодня. Именно сегодня, потому что завтра уже будет поздно. Нужно в первую очередь решить вопрос по ТЭЦ. Если в этом году мы как-то Сделали отопление по городу, и оно заработало, я сильно сомневаюсь, что оно будет на следующий год. Нужно уже определиться, это будет государственное, это будет частное или какое оно будет. Поверьте мне, будет большая беда, если мы сегодня не определимся и не сделаем. Как вы считаете, оно должно быть приватным, местным? Я не могу вам так прямо сразу сказать. Ну, во-первых, это слишком много полномочий, понимаете, вот так вот. Это есть еще, ну, есть специалисты ТЭЦ, есть еще комиссии там разные, которые там, вот тоже приблизительно так, как мы вот это сметание на улице делаем, и это самое, вот тоже так все. Все, все нам рассказывают, рассказывают, там то уголь, то это. И уже угля нет на Украине, понимаете, а все на уголь хотим переходить. Ну, ну и так далее. То есть есть масса, так сказать, идей, но их нужно воплощать и что-то нужно делать. Не стоять и не, так сказать, рассусоливать. Если, ча, если город возьмется, и мы видим, да, для этого нужно сделать, ну, хотя бы там какую-то проработку, аудита, Сколько у нас денег будет? Вот. И сколько же люди еще смогут терпеть вот с этими тарифами и со всем остальным, потому что основная задача не то, чтобы переделать все, а сделать так, чтобы люди могли получать качественное тепло, и за это они могли бы и оплатить. Вот для этого будет. И вообще, ну, старое уже все, уже нужно это все равно реконструировать, все равно это нужно делать. Вот реформа статсва на позволит как то сменшить а, ту сумму, которую люди получают в платежках. Адже она формируется самое на ТЕЦ, безпосреднее и есть разница между теса ста и стаке. Конечно, конечно. Ну огромнейшая инфраструктура. Это вот как мы как-то встретились тут с людьми у нас в городе. Люди сделали небольшую установку там по по клею ПВА, там, по дисперсии, большую, нормальную, и она работает. А вот на Азоте в свое время за, э, закрыли производство клеев, там, дисперсии. Потому что старое было все, нужно реконструировать, нужно вовремя проводить реконструкции. ТЭЦ у нашей уже, с какого она там, с 58 -го года, по-моему, ну уже вот 70 лет, по-моему, или с 57 уже достаточно. Там уже большие, огромнейшие проблемы. А насколько быстро получится вот реконструировать, реформировать? А, а давайте не будем задавать вопросы, а будем делать. Вот я вам так отвечу. Хорошо? Вот а вы что вы планируете делать сразу... за а, троллейбусом на Северодонецку? Да ничего, пускай работает себе на здоровье. То сейчас нет никаких проблем с маршрутами, с келькостью. Если делать, вопросов не будет. Там должны работать А, профессионалы, Б, нужно что-то делать, а не разлагольствовать. И не деребанить деньги, так будем говорить. Еще. Мы, благодарны, за то, что сегодня вы завитали до нашей истории. Ну, видите, как мы весело поговорили, да, с вами? Спасибо вам, что пришли. Хорошо. Я напомню нашим телезрителям что и радиослушателям, что мы общались с Валентином Казаковым, Северодонецким городским головой.